Давай. Всем привет, ребята, меня зовут Лада Волк, и сегодня мы будем экспериментировать. Короче, эксперимент у нас сегодня будет. Как лучше разжигать, точнее, чем лучше разжигать костер? Спичками или зажигалкой? Лучше зажигать без специального геля или со специальным гелем. Так, сейчас. Не, у меня... Мы высыпем остатки. Ух. Оператор, с чего будем начинать? Со спичек. Так, со спичек, значит, со спичек. Присядь. Опа, главное, чтобы я себе лицо не обожгла. Давайте-ка посмотрим, как будут разжигаться спички. Так, Без геля. да, без геля. Ну, по-моему, достаточно бодро. Ну да, только немножечко медленно. Ну ладно. Давайте я положу пока спички. Так, ухнуть потихонечку начинает. Оно даже не добралось до бумаги. Точнее, он огонь. Давайте я сам. Можно его задуть, попытаться. И все. Ну, а теперь использование геля. Сейчас оп. Гель щадить или нет? Чуть-чуть добавь. Все. Это не гель, это вода какая-то. Можешь попробовать попить. Не, спасибо. Так, в костер. Я разожгу этот костер с одной спички. Что такое? Чего не падает? Ладно. И вот так вот бодренько начинает костер гореть с гелем. А сейчас реклама геля. Нет, я не показываю, чем рекламу геля делать. Ну, если хочешь, оператор. Ну, не хочешь, как хочешь, всё. Итак, какой вывод мы делаем из эксперимента? Из первого эксперимента со спичками мы делаем вывод, то, что лучше разжигать костер спичками с гелем. Не просто с гелем, а специальным гелем для розжига. Название не буду показывать, не хочу рекламировать ничего. Давайте попробуем задуть. Как видите, не с первого раза. Ух! Дым! Ой. И снова загорелся. Потому что что? Потому что раздувание добавляет кислорода. И что делать? А уже ничего. На этом эксперимент завершен. Нет! Вообще-то у нас еще... Да, давайте я попробую. Ничего Да, все, себе. тут уже бесполезно. Нет, удалось. Ура! Резким выдохом. Итак, Удалось продолжаем. С чем? С Зажигалкой. Да. Мне даже как-то стрёмно.
У нас тут гель остался. Ну, собственно, где бумажка торчит нежженая, там можно поджигать. Поджигать лучше снизу. Пальчик обожжешь. Ты наоборот лучше держи. Переверни зажигалку. Вот. Смотри. Зажигалку можно держать вот так. Она у меня не успевает. Ладе дай. О, ну попробуй. Все, подожди, сейчас. Сейчас, секундочку, дайте мне. Легкие технические неполадки. Да. Сейчас мы быстренько разберемся, где у нас тут плюсик, и немножечко перекрутим по стариночке. Ой, на плюсик. Да. Раз, так. Главное не Небольшой лайфхак, как заставить гореть зажигалку. Главное не перекрутить, потому что если перекрутить, то огонь будет слишком большой. А где Газ вторая? будет расходоваться слишком сильно. Так. Так? Сейчас. Тут у нас сдвинуть. Вот. Оделась. Так, ну-ка. Так. Поменьше. О. Ух! Так. Лайфхак сработал. Другой стороной возьми. А то сейчас опять... Чем дольше ты держишь, тем сильнее накаляется зажигалка. О, вот так. Опусти руку ниже. Руку ниже. А? Руку ниже с зажигалкой. Вот, чиркай. О. И И бумажку. поджигай какой-нибудь кусочек бумажки. Отлично. Итак, спички ломаются, рассыпаются и зажигаются не с первого раза, но и зажигалка зажигается не с первого раза. Ну, это если она немного... Требует настройки. Это так. Там, где нет геля, разгорелось достаточно бодро. Попробуй задуть, И все? а теперь зажги там, где есть гель. Там остался где-то гель? Да. Не, он выберет. Мгм. Либо поджигай, либо выключай. Не держи так долго. Нет, там гель уже. Ну давай подольем гель. Как сказала, не буду рекламировать гель. Достаточно. Я знаю. В отличие от разжигающих средств, гель не вспыхивает. Оп. А вот так вот бодренько. И прилипает к дровишкам. Оператор, шашлычки будем жарить? Да. Ну всё, выключай Кошечку камеру. или собачку. Ладно, всем пока и до новых встреч. Мы сделали вывод, то, что со специальным гелем у нас лучше разжигается костер, чем без геля, с спичками просто или зажигалкой. Ладно, Чем всем удобнее пока. было? Спичками или зажигалкой? Мне кажется, зажигалкой, потому что там не нужно ничего чиркать, ничего не выпадает. Ладно, всем пока и до новых встреч. Увидимся в новых видео.